Сколько их над планетой, бесчетно. И над тропиками, и над полюсом, но ни бога нет и ни черта, и поэтому чуточку боязно. Я сажусь в самолет, и я приятелям так машу, чтобы видеть могли, и эпоха моя термоядерная отнимает меня у земли. Отрывается тяжесть от тела, трепещу, вспоминаю Антею. Где вы? Травки, козявки, милашки, по спине пробегают мурашки. Мы летаем, мы руки сплетаем, с отвращением бифштекс уплетаем. Когда стрелка тысячу за 5, мы летаем, таблетки глотаем. Мы летаем, мы все отметаем, на опасных высотах плутаем. И когда не летаем, летаем, потому что нельзя не летать. Да, нельзя. И пускай я, как девочка, разреветься готова от страха, я сама, самолет, самоделочка, самокрылочка, певчая птаха. Так хожу вот по кромке, по краю, только верю еще в чудеса, только держат пока небеса, еще в эту игру поиграю. Потому что моторы ракочут, и пространство прорезано трассами, потому что мне крылья щекочет солнце в небе особенно красное, и наматываются обороты на спидометре длиннорукие. Самолеты мои, самолеты, очень крепкие, очень хрупкие. Когда летишь на самолете, в наш ко всему привыкший век нелепо повторять в полете, какой волшебник человек. Когда летишь над облаками, пересекая небеса, смешно кричать, махать руками и говорить: вот чудеса. С тобой летят земные люди, своих земных забот полны, и мысли о каком-то чуде для них нелепы и смешны. И человек, оставшись прежним, таким же, как и был земным, уже почти на «ты» с безбрежним и на пути к мирам иным. Пусть говорят, что крылья и пропеллер на голубых петлицах образуют крест. Пусть говорят, пусть треплется на ветер, что вы не встретите своих невест. Кто не бывал ни разу в небесах, тот думает, что небо — это страх. Тот думает, что небо — это смерть, что можно улететь, не прилететь. Пусть говорят, есть доля правды в том. Да, можно, мы такое признаем. Но можно и в постели умереть, смотря как жить, дымить и не гореть. Бескрылому до смерти не понять, что небо может звать его и увлекать, что небо опьяняет как вино, что быть орлом не каждому дано. Я самолет, любитель высоты. Архангел крылья подарил стальные. Я сверху вижу столько красоты, и облака, и огоньки ночные. Вот снова набираю я разбег, привычно воздух носом разрывая. Сопротивление, а потом успех. Я вверх лечу к воротам рая. Небесные открыты мне врата, но, к удивлению всех богов на свете, из глубины стального живота стремятся вниз люди к своей планете. Скажу вам так, без всяких громких фраз, я никогда не понимала двуногих. Их что-то заставляет каждый раз стремятся вниз, бескрылых и убогих. Знаешь, пилотом стать не так-то просто. Все соответствовать должно.
здоровым быть и даже ростом, и со смекалкой заодно. Добро дано, и ты в кабине, и твой взлетный самолет всегда, в каком ни будешь чине. Ты строго выполни полет. Весь свод инструкций, направлений, всех этих знаний через край. Будь на земле хоть трижды гений, законы в небе соблюдай. Они все писаны годами, и все ошибки учтены. Пилот, все ж оставайся с нами, ты очень нужен для страны. Но как бы трудно не бывает, не может он свою мечту оставить в городе, в трамвае. Всегда он рвется в высоту. А где-то там, за облаками, мечта его давно живет. Потрогать бы его руками, туда направив самолет. Птицы спрятаться догадаются, и от снега укроются. Авиатором не рождаются, ими после становятся. Авиаторы ввысь уносятся и назад возвращаются. Почему? Зачем? Авиация, ты со мной не прощаешься. Пусть мне холодно и не весело, все стерплю, что положено. Авиация, ты профессия, да безумие сложная. Ночь пустынная, слезы затемно, тишина безответная. Авиация, наказание, а за что, я не ведаю. Ночь была почти стеклянная, только выхлопов огонь. Только трубка деревянная согревала мне ладонь. Тянет спать, как под сугробами, и сквозь сон нельзя дышать. Словно воздух весь спрован, и другого негде взять. Ночь окончится, боль останется, винт по новой закрутится. Авиатором не рождается, авиация учится. Птицы спрятаться догадаются, и от снега укроются. Авиатором не рождаются, ими после становятся. Внимание. Осторожно, сзади. Есть, влево. Кажется, всем. Винты хватают воздух, словно руки, выбрасывая пыль назад и вбок. И нервы, как натянутые луки. И летчик-командир, как царь и бог. Летят по сторонам песок и иней, суглинка, обнажая естество. Который раз било солью пустыней. Играем в кошки-мышки, кто кого. Вот озера надорванная пленка и черного скелет наливника. По левому борту летит зеленка, а в ней, быть может, дух из дышика. По правому борту синеют горы, под дымкой, как под газовым шарфом. Но руки, натыкаясь на затвор, напоминают. Это только фон. Летят в иллюминаторах сюжеты, как будто в телевизоре глухой. А впереди уж недалеко где-то нас ждет еще не начавшийся бой. И кажется, в мелькании картины, что вертолет горхочущий завис. И мчит на нас война неотвратимая, и трассерами манит сверху вниз. Здесь измерения не те, здесь все быстрее и опасней. Полет на малой высоте, что может быть его пристрастней? Стихотворение Александра Жарова. Летное. Сразу по приказу стартует самолет. В дорогу боевую отправляется пилот. Летчика за тучей встречает синева, и песенки задушевной вспоминаются слова. Небеса самолет поднимая, с облаками беседуя я о земле, где живет дорогая, ясноглазая радость моя. Я стараюсь хорошие вести ей на землю с небес принести. Пусть она назовет мой стальной самолет первой ласточкой новой весны. Мирные деревья ломает ураган, над кровлями родными расстеляется туман. Вечер наступает, и света не видать, и хочется пилоту
потихонечку сказать. Небеса самолет поднимая, с облаками беседуя я, о земле, где живет дорогая, ясноглазая радость моя. Я стараюсь хорошие вести ей на землю с небес принести. Пусть она назовет мой стальной самолет первой ласточкой новой весны. Смело и умело сражается пилот за молодость и за счастье, и за свой родной народ. Солнце из-за тучи покажется опять, и весенними лучами будет ласково сиять. Один из наших самолетов пропал без вести, опоздал на 2 часа. Один из наших самолетов пропал без вести, со всем своим доблестным экипажем. Радиоприемники гудели, мы ждали ответа. Затем раздался шум. Сквозь гудение, и вот что мы услышали. Прилетаю на крыле и молюсь. Прилетаю на крыле и молюсь. Хотя один мотор пропал, мы все еще можем продолжать. Прилетаю на крыле и молюсь. Что за шум? Что за драка, ребята? Мы действительно попали в нашу цель на сегодняшний вечер. Как мы поем, хромаем по воздуху. Посмотри вниз, вон там наше поле. Только с одним мотором пропал. Мы все еще можем продолжать. Прилетаю на крыле и молюсь, не знаю почему. Ты хочешь последовать за мной сегодня вечером, когда в остальном мире, с тобой которому я перешел дорогу и поссорился? Давай я спущусь так, по 1000 причин, которые я знаю, чтобы поделиться навсегда беспорядки со всеми демонами, которые я обладаю, под серебряной луной. Об этом, товарищ, не вспомнить нельзя. В одной эскадрилье служили друзья. И было на службе, и в сердце у них огромное небо, одно на двоих. Летали, дружили в небесной дали, рукою до звезд дотянуться могли. Беда подступила, как слезы к глазам. Однажды в полете мотор отказал. И надо бы прыгать, не вышел полет, но рухнет на землю пустой самолет. Пройдет, не оставив живого следа, и 1000 жизней прервутся тогда. Мелькают кварталы, и прыгать нельзя. Дотянем до леса, решили друзья. Подальше от города смерть унесем. Пускай мы погибнем, но город спасем. Стрела с самолета рванулась с небес и вздрогнул от взрыва березовый лес. Не скоро поляны травой зарастут, а город подумал, учения идут. В могиле лежат посреди тишины отличные парни отличной страны. Светло и торжественно смотрит на них огромное небо. Огромное небо, одно на двоих. Мокрые огни ночной рулежки, карие усталые глаза. Небо вы рассыпанные крошки, и за вами скрыта полоса, от которой, несмотря на время, память и усталость от всего, снова оторвусь со всеми теми, кто со мною более одного. Нынче нас свела в одном салоне чистая случайность, общий рейс. Кто-то отправляется в погоню по манящей черноте небес. Счастье неизбежно нагоняя, кто-то в дальний город не спешит. Он минут до встречи не считает, по командировке вдаль летит. Об одном вы молча не спросите,
почему я с ними в небеса. Синие огни нам борт видите. Где-то там надежды полоса. Будни Аэрофлот. Алексей Шляхтин. А за бортом под минус 50 и скорость за 700 аж километров. Лишь двигуны пронзительно свистят, и не страшны нам козни сильных ветров. По курсу светит солнце, облака, и на крылья снежинки быстро тают. Видна земля, красиво, велика, над ней самолеты вдаль летают. В салоне и уютно, и тепло. Комфорт, пассажиры нам родные. Им стюардессы милые, светло, вдыхают небо запахи земные. В кабине весь в работе экипаж, уверенно летит по новой трассе. Хоть нет тут светофоров, не промажь, по силу мастерству с небесным массом. Мы часто видим в небе только звук, не видя пролетающую точку. Да понимаю важных славных рук, в день превращая по маршруту ночью. Их там за горизонтом вечно ждут, не спит радиостанция, локатор. Посадку вдруг запросишь, в раз дадут, и азимут вмиг выдаст пеленгатор. Зарулить на стоянку самолет, и подадут к разгрузке спецмашины, а экипаж уйдет, готовить ждет, вновь улететь, забравшись на вершины. Такая вот работа, и в день, и в ночь, возить людей, мчась, обгоняя звуки. Стараюсь всегда с душой помочь, Аэрофлота правильные руки. Миг земля застонет облегченно, и зашуршит ковыль над взлетной полосой, и грянут грохота мерцающие тонны, просвет морозной линии косой. Прощальное сквозь гул прорвется слово, иллюминаторы в серебряной пыли. Как страшно трудно оторваться от былого, так страшно трудно оторваться от земли. Но этот миг, как беспощадная граница уже ушедшего и нынешнего дня, на высоте еще ясней слова и лица, и очень важно мне на взлете не забыться, ведь столько неба опрокинуто в меня. Алексей Шляхтин. Воспоминания летчика. Я пролетал, скажу, немало, и был счастливый, знаю всех. Судьба возможность не давала, то была радость, цель успеха. Возил людей, порой в грузы, задачи были ночью днем, в простых условиях и в грозы, всем экипажем, старшим в нем. Те времена забыть нам сложно, ведь была молодость задор. Решать задачи просто можно, небес огромный был простор. А самолет родная птица, комфорт ту пору не сравнить, но радость выдавали лица, ее ничем не заменить. Мы небом бредили и жили, для нас полеты это все. В стране родной тогда служили, летать хотелось вновь еще. Да, мы ценили возвращение, оставив вдали под крылом, где было высотой крещение, после посадки встал нас дом. Нам постоянно небо снится, опять летает высоко. Проснувшись, часто не спится, ушли эти годы далеко. Но мы судьбой всегда гордимся, что подарила нам полет. Придя с маршрута, вновь садимся, надежды завтра будет взлет. Птицы спрятаться, догадаются и от снега укроются, а ветром не рождаются, ими после становятся. А ветры ввысь уносятся и назад возвращаются. Почему? Зачем? Авиация, ты со мной не прощаешься? Пусть мне холодно и не весело, все стерплю, что положено. Авиация, ты профессия, да безумие сложная. Ночь пустынная, слезы за темно, тишина безответная. Авиация, наказание, а за что я не ведаю. Ночь окончится, боль останется, винт по новой закрутится. Авиатор не рождаются, авиации учатся. Птицы спрятаться догадаются и от снега укроются. Авиатор не рождаются,
ими после становятся. Еще летит твой самолет, куда ты сам пока не знаешь. Штурвал берет другой пилот, а ты об этом лишь мечтаешь. И если видишь новый взлет, про все на свете забываешь. И в небе каждый самолет под долг взглядом провожаешь. Твоя любовь, твоя мечта, город шоссы уходит в небо. И мало слова красота, ведь ничего прекраснее нету. Но времени неумолим, наступит день, взорвут турбины, и оторвется от земли тебе послушная машина. Еще летит твой самолет, куда ты сам пока не знаешь, и держит курс другой пилот, а ты об этом лишь мечтаешь.